ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Вторник. Эпидемия простудных заболеваний в Ухте продолжается. Идет 5-я неделя. По состоянию на 1 февраля заболеваемость 5003 человека. Сейчас чаще подхватывают болезнь взрослые, хотя ранее было больше детей от 7 до 14. Эпидемиологический порог по гриппу превышен более чем на 20%. За 4-ю неделю было установлено 3 диагноза грипп H1N1. Больные находились на стационарном лечении непосредственно в Ухтинской городской больнице, то есть диагноз грипп устанавливается именно тем людям, которые непосредственно находятся уже на лечении. Диагноз был установлен на основании клинических исследований, которые проводятся на базе Центра гигиены в городе Сыктывкаре. В основном это, конечно, у кого поставлен этот диагноз, это взрослое население более 50 лет, то есть престарелое. По факту, будет ли прирост именно гриппом, не могу сказать. Обеспокоенные люди активно закупают лекарства. Как рассказали в одной из аптек, особой популярностью пользуются средства профилактики, противовирусные препараты и маски. Ажиотажа нет, а точнее он был неделю назад, теперь идет на спад. Особого дефицита лекарств не наблюдается, кроме некоторых пунктов. Для лечения используется препарат Тамифлю, который, в общем-то, присутствует в городе в ограниченном количестве. Препарат импортный и, видимо, что-то там с поставками от производителя. Препараты, которые являются основными для лечения гриппа, их в достаточном количестве, то есть не надо зацикливаться на каком-то одном наименовании. То есть нет ингаверина, можно использовать кагацил. Нет кагацила, можно использовать гомеопатические препараты, которые тоже, в общем-то, эффективны, как эргоферон, например, или анаферон. Полностью на карантин закрыто 7 ухтинских школ. 2 февраля этот список пополнили еще 2, 10-я и 3-я. 1 февраля главный санитарный врач Коми издал постановление. В нем рекомендуется приостановить учебу в учреждениях доп. Образования. Культурные объекты в республике также закрыты для культмассовых мероприятий, киносеансов и занятий в кружках. Выезды организованных групп для участия в массовых событиях как в Коми, так и по России отменены. Эта установка сохраняется до 8 февраля, а возможно будет продлена. Схожие рекомендации поступили и для Ухтинского управления образования. Решение о карантине во всех образовательных учреждениях города или частично может быть принято 2 февраля во второй половине дня.